Ну, я считаю, что мы не проиграли сегодня. Я, ребят, поблагодарил вот, за то, что мы в короткий срок собрали команду, и в короткий срок нас уже уважают. И показываем более-менее содержательную игру, конечно, еще далеко от идеала. Вот, но считаю, что по сегодняшнему матчу неоднозначное судейство. Продана вторая желтая карточка, чистая, когда должен был удалять его, он потянулся за карточкой, потом посмотрел номер, не удалил. Это раз момент. Сейчас мы крутили, смотрели, был ли пенальти, нет, мяч попал в ногу, вот пенальти не было. И второй момент, когда э -э, передача была фланговая, чистый 11-метровый, когда должен Мединский забивать пустые ворота мяч, защитник сзади его толкнул прямо руками, это прямо на камере видно. То есть я считаю, что судейство неоднозначное поэтому неприятно такие матчи проигрывать. Очень короткие сроки, это, понимаете, как бы ну, летний период, межсезонье, то есть э, практически что-то, какую-то целостную игру поставить очень сложно. Тем более, что имена мы собрали по крупицам, люди даже друг друга не знали. Кто-то приехал за день игры, кто-то в день игры, кто-то через игру приехал. Поэтому Сложно, потому что новые люди да, подъезжают, у кого там и, естественно, в конкуренцию проигрывает. Будем ну, убираем из команды, потому что штат раздувать мы не будем ни в коем случае. Вот. Но ребятам я очень доволен, мы создали очень хороший коллектив. Вот, и в короткие сроки показываем более-менее, еще раз говорю, но ну, игра далека от идеала. От идеала. То, что хотелось бы меньше браков передач, хотелось бы, конечно, сегодня были необратные моменты. Вот. Рад, что, чему, что ребята как бы слушают то, что им говорят на установке, когда мы изучаем соперника до игры моментами. Вот тот гол, когда мы забили, это следствие того, что мы изучали соперника. Я сказал, говорю, что э, вратарь и оборона бывает, и заигрывается и хочется играть через передачи. То есть мы в первом тайме должны были такой мяч забивать на самых первых минутах. К сожалению, мы не использовали такой момент. И использовали его. То есть то же самое, что я им сказал, услышьте меня, говорю, они будут разыгрывать, я говорю, вы перехватите, говорю, нужно будет забить мяч, пройти пространство. Так и получилось, когда мы сравняли счет. А в целом я содержанием игры как бы не совсем доволен, конечно, результатом в первую очередь недоволен. Но доволен самоотдачей ребят, доволен, что действительно команда сумма, это уже не те суммы, которые были раньше. То есть и есть положительный сдвиг, есть положительный сдвиг. А в короткое время, вы сами вы прекрасно знаете, что команда не делается, сколько была оболонь какие были взлеты, какие провалы, то есть сколько она строилась. И то же самое, прекрасный у вас президент, который болеет футболом, он хочет создать те условия, конечно, в этой стране сейчас тяжело в каких-то моментах. Я понимаю, что все находятся в такой ситуации. Но человек кладывает деньги, наш президент кладывает деньги. Хотелось бы, чтобы было поменьше таких моментов, связанных с, ну, я имею в виду, судейством чтобы победы были давались честным путем. Это будет да, справедливо. Ну, к сожалению, иногда такие матчи случаются. Конечно, это обидно. Вот. И хотелось бы пожелать всем, в первую очередь, мира над головой. И то, чтобы люди, то, что делают, чтобы... Остальные э, власти имущие прислушивались к тому, что развивались сегодня прекрасные болельщики, пришли. Это слышно было, как люди переживали. И слышно было, каким суммы нравились. То есть это, это очень радует, что немножко уже к футболу повернулся народ. Это, я думаю, что в тех условиях немаловажно и как бы отдушено от тех проблем, которые существуют в стране. Ну, я не могу озвучивать их как бы голословно, там, делать заявление. Это лучше пусть делает руководство клуба. Конечно, ну в первую очередь, ну, чтобы вы понимали, то, что у нас дефицит был времени, очень большой времени. То есть для того, чтобы построить команду, нужно время. Это радует, что уже есть какие-то положительные сдвиги. И вы сами сегодня прекрасно видели. Особенно и первый тайм, строгая дисциплина, которая у нас была, она выполнилась неоднозначно. И на первых секунду, на 30-й секунде пришлось немножко перестраивать игру после этого, делать незапланированные замены.